Мам, кто был твоей первой любовью? Ночь рисую звук машин. Боюсь, что не могу контролировать эти эмоции. Боюсь боли. Тебе не кажется, мы что как уже без пяти минут одни. А ты, Лол, что думаешь? Ау, Лол! Нарушай тишину. И тебе не позвонив, я тихонечко уйду. Спеши любить. Но это настолько здорово, любить того, кого действительно любишь, что иногда это причиняет боль.